Так, ну вот наш цепной период. Смотрим состояние старой цепи. Да, действительно такая цепь уже может греметь при запуске на холодную, особенно когда плунжер натяжителя не вышел еще полностью из-под давления масла. Сейчас сравним с новой цепью. Ну вот сравнение с новой цепью. Конечно же, она стоит намного увереннее. Теперь никаких звуков при запуске не будет. Новый натяжитель, две планки успокоителя, цепь. Повторюсь, замена цепи у нас первая, поэтому не трогали шестерни, фазорегулятор.